Вечный спор, что у нас работает, стяжка дома или усиление фундамента. Посмотрите, с каким давлением давит стяжка, что уголок вытягивается. Просто сам по себе усилие. Ну, естественно, при таком напряжении у нас уже угол не вывалится, и потом можно усилить фундамент. Но никак не наоборот, потому что если расправленный угол, вы его оставляете по низу, и он по итогу у нас падает еще вниз. Так он уже, в принципе, начал падать, но он сам по себе физически начал падать. Но если бы мы такой бы угол подкопали, он бы упал вниз у нас. И была бы катастрофа для дома. Дочек нам не хочет давать поработать, видите как? Ходит, пугает.